Ребят, здравствуйте. Срочно нужен товар на завтра. Рабочие проставят. Если можете его привезти, заключаем договор и работаем. Здравствуйте, у нас мало времени, присаживайтесь, пожалуйста. На завтра готовы отгрузить все, что вам нужно. Работаем. A few moments later. Алло, Дмитрий, вы когда заберете свой товар? Он у нас уже неделю лежит. Вы же говорили, вам срочно нужно. Когда